матч генеральный спонсор сбирной Украины с баскетболу. Наша команда, я считаю, на подъеме, поскольку все играют в хороших чемпионатах. Каждый игрок из каждой, не в какой лиги все играют в хороших командах, все достойны того, чтобы на них приходили, смотрели, болели, чтобы вся наша Украина приходила и болела. Я считаю, мы готовы выигрывать Германию и готовы на все сто процентов. команде всегда боевой настрой. У нас в команде мы готовы. Мы готовы, мы разбираем команду, мы знаем все их комбинации, все знаем. То есть, думаю, игра будет очень интересной. И снова-таки победа. все игроки с удовольствием откликнулись на мое приглашение играть за национальную сборную Украины. Из потерь только Саша Каменчук, которая получила российский паспорт и теперь является гражданкой России и не может играть за национальную сборную Украины. Все остальные игроки в моем распоряжении. Команда готовится, команда готовится дать бой сборной Германии и постараемся выиграть эту игру и решить досрочную задачу выхода на Евробаске 2017. Работаем над тактикой, работаем над бросками, Времени, конечно, катастрофически мало, но по большому счету все сборные находятся в одинаковой ситуации. То, что, то, что игра проходит в Одессе, для нас это ну, не имеет какого-то принципиального значения. Хороший зал, хорошие условия, хорошие отношения к нам, как к команде. Уверен на 100%, что одесситы придут, поддержат, как и вся Украина, поддержит нашу команду 19 числа. Поэтому мы готовимся, все по плану.